Si tu ne m'aimais pas, je t'aime. Si je t'aime, prends garde à toi. Si tu ne m'aimais pas, si tu ne m'aimais pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi. Je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi. Mais si je t'aime, garde à toi. Mais si je t'aime, плавать и учиться жить, чтоб оправдать ушедшую породу, и чтобы их больше себя любить, отдавших существо за 2 страницы в учебнике жестоких сопляков, отдавших все за мокрые ресницы мои, уже не помнящие снов. И я, не зная, как вы толпы шедших, идущих к вам на милость или грех, могли утешить, голосом ли, сердцем, дарили им ушедший с вами смех, совсем не зная, что вас вдохновляло, как выносили твердый приговор. Себя не знаю, но и вы не знали себя на лист бумаги и аккорд. Но нынче у костров играет эхо вашей любви и вашей нищеты. Скажите мне, куда теперь поехать, чтоб незаметно воскресить черты? Скажите мне, бродящими месяцами по вашим улицам, пытаясь оживить хотя бы памятник, усыпанный цветами, хоть цвет волос мне вспомнить и забыть. Но не осталось мне, увы, на помощь ни дерева, хранящего в себе походку, взмах руки, летящий голос «Я родилась», но все давно в земле. И если есть среди живущих ныне ваш тихий дух и ваш высокий лоб, то помоги себя найти, Марина, пока и этот не спустился в гроб. Это очень волнительно. У нас сегодня, простите, я очень волнуюсь, представляю Доброславу Анатольевну Донскую. Близкий друг Анастасии Ивановны Цветаевой. У Марины Цветаевой есть 2 стихотворения «Бабушка». Я прочитаю одно из них. Продолговатый и твердый овал черного платья раструбы, юная бабушка, кто целовал ваши надменные губы, руки
которые в залах дворца вальсы Шопена играли. По сторонам ледяного лица локоны в виде спирали, темный, прямой, взыскательный взгляд, взгляд к обороне готовый. Юные бабушки так не глядят. Юная бабушка, кто вы? Сколько возможностей вы унесли, и невозможностей сколько. В ненасытимую прорву земли 20-летняя полька. День был и винный, и ветер был свеж, темные звезды погасли. Бабушка, этот жестокий мятеж в сердце моем не от вас ли? Да, конечно, всю жизнь в сердце Марины Цветаевой был жестокий мятеж. И мятеж этот от бабушки Польки. Всю жизнь я занималась творчеством Марины Цветаевой, потом Анастасии Ивановны Цветаевой. Судьба ко мне была щедра и благосклонна. Она подарила мне дружбу, любовь. Анастасии Ивановны Цветаевой на целых 10 лет. 10 лет мы были тесно связаны с Анастасией Ивановной Цветаевой, и она говорила: вы мне как дочь. Спасибо. Два небольших детских стихотворения. Ну, вы видите, какая погода стоит? Довольно-таки жарко. Ну и лето. Ну и жарко. Лучше всякого подарка кружка, полная воды. Ах, водичка, просто чудо. Жаль, мала моя посуда. Я бы выпил все пруды, реки, море, океан и малюсенький стакан с ключевой водицей. Вдруг я вижу, солнышко в кружечке кружится. Что тут делать? Как тут быть? Видно, солнце хочет пить. Не допью до донышка. Пусть попьет и солнышко. А вот солнышко сейчас скрылось, и, быть может, начнется дождь. И поэтому второе стихотворение будет про дождик. Мне давно гулять пора. Дождик льет, как из ведра. Нос не высунешь на улицу. Сразу станешь мокрой курицей. Чтобы курицей не стать, надо громче всех кричать: дождик, дождик, перестань, я поеду в Арестань. Я кричал, кричал, кричал. Пап с мамой достал. И теперь на улице мокну вместе с курицей. Спасибо большое. Здравствуйте. Диана Амирова. Я бы хотела прочитать стихотворение свое любимое Марины Ивановны Цветаевой, написанное в прозе. Я бы хотела жить с вами в маленьком городе, где вечные сумерки и вечные колокола. И в маленькой деревенской гостинице тонкий звон старинных часов, как капельки времени. А иногда по вечерам из какой-нибудь мансарды флейта, и сам флейтист в окне, и большие тюльпаны на окнах. И, может быть, вы бы даже меня любили. Посреди комнаты огромная изразцовая печка. На каждом изразце картинка: роза, сердце, корабль. А в единственном окне снег, снег, снег. Вы бы лежали таким, как я вас